Всем здорово. Тут, короче, у меня такая проблема. Короче, нашел стук. Сейчас открываю капот. И такая вот проблема. Вот смотрите. Вот такой вот у меня вот стук. Сейчас будем вот эти два болта выкручивать, вытаскивать. И вот здесь вот, смотрите, вот здесь вот такая вот штука. Вот она. Вот это сам у меня вот эта проблема. Фиксаторы. Надо будет сразу придерживать, чтобы они не улетели вот так вот. Вот еще одна находится, и еще вот она. Вот здесь вот. Будем сейчас пытаться. Вот теперь половинка. Ну вот это сама вот эта вот она. И дребезжит здесь. Короче, будем вот здесь вот обклеивать. Ну так вот я, короче, приклеил такой штучкой. Вот так вот. Вот так. И здесь то же самое. Я вот тут проклеил. Вот так вот. Здесь я вот маленькой изолентой намотал. Короче, я решил обклеить изолентой. Вот и все. Вот теперь, смотри, здесь. Вот теперь не дребезжит. Вот так вот. Ну все, закончил. А теперь проверяем. Видите, все нормально прям. И вот не дребезжит, не стучит ничего. Все. Вот так вот. Если кому это видео понравилось, делайте то же самое. Не забываем пальцы вот так вот. Все. Увидимся.